Отлично! Поехали! Ладошки, ладошки, ладошки! Качаем, качаем, качаем! Ай! Рутинки, рутинки, Тихарев! Ай! Ну где ваши ладошки, ребята? Давайте больше шума этим парням! Ай! Качаем, качаем, свежий! Ай! Сигарет! Каждая пушка отрабатывается очень долго, ай! Ай! Ответочка! МПС летает! А нет! Ребята, кто сидит рядом с танцполом, будьте аккуратны, смотрите все время вперед! Ай! Отлично! Ладошками поддерживаем, бегуем! Есть, кто отвечает, Тихарев? Ай! Качаем! Отлично! Свежий ветер! Ае! Полторы минуты до конца батла. Ладошка не поддерживает теперь!
каждую фишку, каждая фишечка стоит аплодисментов. Воу! Особенно впыт. Ай! Отвечает МТС. Показывает свой прогресс. Нет! Повернули. Больше шума. Ай! Ладошками поддерживаем, народ, зрители, не спим, не спим. Это вам не театр, это брейк-данс. Качаем, качаем по последнему выходу. Ладошки где, зрители? Давай, давай. Тихорецк на танцполе. Нет. Ай! Четко ты! Отлично! Тихорецк! Отвечает, есть последний выход. Делай нормально, будет проснись, а вот на боксу, вот мувом, фриз. Пока будто не голос не скажет, остановись. Эти узоры ногами, пока не станут руками. Под объективами камер, что за камера? Надо таким движением, просто руку. Таким движением, Ейск против Тихорецка. Команда НФС против Сталкрю Джуниор. Больше шума. Ну что, друзья, как вам понравился батл? Дайте шума, жи-жи-жи! Итак, поехали все вместе! 3, 1! И МТС проходит дальше, друзья, давайте похлопаем. Тихорецк, красавцы! Ребята, очень крутые рутины, очень молодой.